Салам достор, жакында эле Россиядагы бир мекендешибизге белгисиз номерден чалуу келген жана картадагы акчасын чечип алууга аракет жасашкан. Андыктан достор, абайлаңыздар жана видеону аягына чейин көрүңүз. Пользоваться своими средствами. Укажите, сколько вам времени нужно будет, чтобы проследовать к данному банкомату? Сейчас прям сейчас надо, да? Да, действия необходимо выполнять конкретно сейчас, то есть поймите, мошенники имеют доступ к вашим данным, то есть они сейчас пытаются списать средства, то есть одна операция произошла успешно. Мы ее сейчас отклоним, то есть им нужно будет зачислить средства обратно на вашу карту, чтобы вы в дальнейшем пользовались, потому что это конкретно статья 159 Уголовного кодекса Российской Федерации. Это мошенничество, совершенное группой лиц по предварительному сговору, все равно с причинением значительного ущерба гражданину. Сейчас что мне надо делать? Что надо делать? Смотрите, надо взять паспорт свой, пластиковую карту и проследовать к ближайшему банкомату, то есть желательно находящимся не в отделении. То есть, как я вам говорил, то, что сейчас падает, собственно, вероятность на то, что конкретно утечка была из отделения банка. Поэтому отдельно стоящим банкоматом воспользуемся. То есть это может быть торговый центр, магазин, либо же просто отдельно стоящие на улице. Вот. Сколько вам времени нужно будет? Ну, я сейчас выйду с подъезда и там буквально 2 минуты. Все хорошо, смотрите, не забудьте карту, на которой у вас были денежные средства. То есть, и смотрите, связь мы с вами не прерываем, так как ведется запись телефонного разговора, то есть для судебного разбирательства против данных людей-мошенников. То есть вы можете просто отложить телефон в карман и положить в сумку, связь со мной не прерывая. И когда вы подойдете к банкомату, просто достанете телефон, скажете: алло, Станислав, я уже подхожу, то есть я уже на банкомате, хорошо? Хорошо. Все, я вас ожидаю. То есть, также никакого распространения информации. Я уже ни друзьям, ни родственникам, ни знакомым. я уже иду, ждите. Да, все хорошо, ожидаю вас. Алло. Алло, да. Вы подошли уже? Да. Хорошо, вставляйте свою карту в банкомат, вводите пин-код. Это банкомат Сбербанка, правильно? Да. Да, вставляйте свою карту, молча вводите пин-код, мне его не сообщайте. Так, сейчас, минуточку. Смотрите, я сейчас зачислил средства обратно на вашу карту. Сейчас нам потребуется их конкретно обезопасить в системе банка для того, чтобы они не были списаны мошенниками. Я вам произвел зачисление банковских средств на вашу карту для того, чтобы провести перевыпуск, для того, чтобы они не были скомпрометированы сейчас мошенниками. Я ставил. Вставили карту, ввели пин-код? Да. Нажимаете «Просмотреть баланс», то есть я вам произвел полное зачисление, вам сейчас должна отображаться сумма, которая была до политических действий. Так, баланс надо смотреть, да? Нажмите «Просмотреть баланс», просмотрите, убедитесь, что средства вам сейчас зачислились со счета банка. Ага. Зачислились, просмотрели? Да. Нажимайте «Снятие наличных», то есть сейчас конкретно произведем перевыпуск данной пластиковой карты, потому что вам были зачислены банковские средства, потому что фиксируются мошеннические действия. Выбирайте «Снятие наличных», то есть обналичивайте данную сумму со своей пластиковой карты. То есть я сейчас генерирую вам расчетный счет ваш конкретно. По перевыпуску карты вам сейчас последует сообщение с официального номера 900 на ваше мобильное устройство по поводу перевыпуска пластиковой карты. То есть выбирайте сейчас снятие наличных и обналичивайте данную сумму, после чего вам сейчас поступит смс с официального номера 900 по перевыпуску карты. Так, да. Здрасте. Снял. Какую сумму вам обналичили сейчас? Какой сумма? Да. 19 тысяч. 19 тысяч обналичили. Хорошо, зафиксировал эту информацию. Сейчас буквально в течение 1 минуты вам поступит смс с официального номера 900. Укажите, пожалуйста, у вас имеется возможность в режиме телефонного разговора просмотреть смс? Да. Хорошо, сейчас в таком случае просмотрите смс-уведомления по перевыпуску банковской пластиковой карты. То есть мы сейчас генерируем вам счет вашей новой пластиковой карты. Укажите, пожалуйста, у вас банкомат данный с приемом наличных?
Что делать? Банкомат с приемом наличных? Да. Хорошо, сейчас отправил вам смс-уведомление на резервацию счета. У вас там будет также код протекции, то есть в данном смс-уведомлении можете его не сообщать сейчас, то есть это для того, чтобы вы убедились в документации сейчас, то есть и вам поступила смс. Просмотрите, поступило оно вам? Это сообщение не от службы безопасности. Вы указали этот телефон при оформлении услуга юридических лиц на сайте Сбербанк. Подтвердите оформление код. Да, код не называйте, то есть это резервация счета вашего, то есть у вас указана конкретная резервация расчетного счета пластиковой карты, то есть так как мы сейчас будем производить перевыпуск. Смотрите, сейчас на данный момент я сейчас получу счет вашей новой карты, после чего произведем зачисление на вашу новую карту, потому что у вас на руках сейчас находятся банковские средства. Сейчас буквально 1 минуту, связь со мной не прерывайте, то есть от банкомата не отходите. Ага. Да, уважаемый клиент, вы карту с банкомата достали сейчас на данный момент? Да, у меня на руках. Смотрите, на банкомате у вас имеется функция платежи наличными? Да. Нажимайте платежи наличными сейчас. Ага. Что вам дальше отображается? Вставлять карту или... Вставляйте, просто нажимайте платежи наличными. Сейчас, подождите. Платежи наличными, да? Да. На главном экране вам сразу отображается. Там по номеру счету, по номеру карты там. Смотрите, у вас имеется там мобильная связь? Мобильная связь, да. Нажимайте мобильная связь, то есть сейчас будем производить зачисление через страховой ваш номер, то есть чтобы не вводить 20-цифровую комбинацию, то есть конкретно счета вашей карты. Нажимаете платежи наличными. Мобильная связь выбираете, да? Да. Далее вам должна отображаться Теле2. Отображается вам? Да. Защищенная система. Нажимаете Теле2, Да. и далее я вам буду называть счет вашей карты, то есть, которая вам будет загенерирована сейчас, то есть уже с установленной защитой, это будет производиться абсолютно бесплатно. Комиссия с вас также не учитывается. Нажали Теле2, что вам дальше отображается? Теле2 ввести номер какой-то. Это номер счета вашего сейчас будет вводителем. 977 977 326 326, ага. 6309. Сколько? 6309. 6309, ага. Давайте проверим с вами. 977 326 6309. Ага. Нажимаете детали, там вам выведет информация. Платежа без проспекте получатель является ПАО Сбербанк. Это счет вашей новой банковской карты. То есть нажимаете также далее сейчас на данный момент. Далее вам нужно будет ввести сумму пополнения данной карты. Видите? Да, а сколько надо положить туда? Смотрите, первый платеж производим на 10 тысяч рублей и второй, соответственно, на 9. То есть сейчас вводите 10 тысяч рублей, то есть 10 3 ножа. 10, да, туда положить? Подождите, сначала вводите 10 тысяч и 3 нуля. Ага. Или 10 тысяч. 10 тысяч, да? Сначала вводите 10 тысяч. Ага. И нажимаете далее. То есть вам откроется ячейка для вноса купюр. Далее, так, туда денег положить, да, 10 тысяч? Да, там оплатить наличными, и вам откроется ячейка для вноса купюр. То есть и вносите 10 тысяч ровно, то есть не больше, не менее. Просто, да. У меня вопрос такой. Слышите? Да. А вам не жирно ли будет 10 тысяч? В смысле нам? Это счет вашей карты. Вам только что поступил
поступила смс номера 900 о резервации вашего счета. Я вас понял. Просто не жирно 10, если вы поскромнее, хотя просили 1000, я положил. Это перевыпуск вашей карты. Какие у вас трудности возникают сейчас на данный момент? Трудности? Вы в чем-то сомневаетесь? Вам совершается звонок с официального номера, и вам поступило только что смс с официального номера 900 о резервации вашего счета. Мне какой-то сопляк звонит и пытается разводить меня. Вот в чем проблема. Вот в чем трудность. Хорошо, смотрите, вы сейчас, давайте, если вы отказываетесь от проведения дальнейших действий, то есть в системе зафиксируйте голосовой отказ, то есть я подам просто заявление сейчас сотрудникам полиции по статье 159, потому что вы обналичили сейчас банковские средства, которые вам были зачислены. И, то есть, Нет, к вам в течение одного рабочего ты сам дня веришь в приедет это? наряд полиции. В эту сам веришь, да, что ты мне Послушайте, спариваешь? пожалуйста, меня. Вам в течение одного дня приедет наряд полиции, то есть и сейчас в течение 5 минут поступит также звонок от вашего официального городского райотдела. получше разрабатывай сначала схему, чтобы разводить меня, понимаешь? Какую схему? О чем вы? Я являюсь сотрудником банка. Сейчас ожидайте звонка от сотрудников полиции. Вам сейчас какой-то Ожидайте. теледваский номер мне скидываешь и просишь положить деньги туда. Черт калимый. Алло? Алло, здравствуйте. О, Абдулла. Да? Да, это отделение полиции. Только что вы отказались от непосредственно банковских процедур. Сейчас мы направляем на производится пилинг вашего адреса, где вы сейчас находитесь. В данный момент сейчас отправляется наряд полиции по вашему адресу по такому поводу, по статье 159 мошенничество, то есть есть хищение чужого имущества или приобретение права на чужое имущество путем обмана или злоупотребления доверием. Наказывается штрафом в размере от 120 тысяч рублей. На данный момент, почему вы отказываетесь от процедур банка, подскажите? Вы что, вообще с ума сходили, да? Вот. Кто с ума сходит? Вы понимаете то, что сейчас на вас... Тебя самому не смешно, что ты говоришь? А? Тебя самому не смешно? Самому не смешно, да. Ты где-то на норах сидишь и мне хочешь, да, там разводить. Ты получше схему разрабатывай, потом будешь мне звонить и разводить, хорошо? Кто тебя разводит? Ты понимаешь, что сейчас... Кто тебя разводит, блядь? Ты, блядь. Ебан... Понял, черт ебаный. Пидор. Жди наряд, сука, я тебя нахуй на год посажу, долбоеба. Ты сам сидишь по жизни, наверное, и ты хочешь меня пугать? Пожизненная, хуй сорта. Ты думаешь, что полчаса я